это было? Боже мой. Лаки, да ты счастливчик. Ты мужчина ее мечты. Девушка такая смелая. Чего тогда я так напугался? Тьфу! Чем вы там занимаетесь? Откройте двери! У моей матери только один стоящий сын! Никакой реакции. Всевышний, она что? Кукла или призрак? А если она меня схватит? Все в порядке, мэм? Все в порядке, сэр? Будь